Куда мы с Ниной пришли? В океанариум. Тут мы на акул смотрим. Сейчас еще пойдем дальше смотреть, Нин. Да. Нин, тебе нравится? Настоящие акулы. Вон они там плавают. Классно, да? Давайте тихонечко поставлю, пока никто не видит. Встанешь туда? Всем привет! Это канал Ниночка Саженцева. И это уже 6-я часть нашего путешествия на Азовское море в город Ейск. В этой части будет самое интересное – океанариум. И перед тем, как нам показали акул и прочих морских обитателей, нам предложили посмотреть фильм про океан. Это познавательный фильм, так что и вас приглашаем посмотреть его. Средняя глубина 3,5 километра. Средняя глубина 3,5 километра. Но океан имеет много впадин глубиной от 4 до 8 километров. Самая большая впадина – желоб Пуэрто-Рико. Его глубина 8 километров 742 метра. Это самый соленый океан Земли. И в то же время у него одна уникальная особенность. В океане кое-где есть пресные окна, где моряки пополняют запасы пресной воды. В Атлантическом океане сотни островов, почти все они появились в результате извержений вулканов. Тихий океан. Самый крупный океан планеты. Омывает 5 материков. Площадь океана 179 миллионов квадратных километров. Это треть всей поверхности земного шара. Протяженность Тихого океана с запада на восток 24 тысячи километров. Здесь же и самая глубокая точка Земли – Марианская впадина. Ее глубина более 11 километров. Южный океан. Самый холодный океан планеты, омывающий берега самого холодного материка Антарктиды. Включает в себя 13 морей. У него свои замечательные особенности, которые больше нигде не повторяются. Только здесь водятся пингвины. Только здесь температура воздуха опускается до минус 70 градусов. В Южном океане всегда плавают айсберги. Их тут одновременно больше 200 тысяч. Их средняя длина 500 метров. Но встречаются и айсберги-гиганты длиной до 180 километров. Айсберги существуют в океане в среднем по 6 лет, но у некоторых возраст может превышать и 12-15 лет, а потом они, естественно, все-таки тают. Индийский океан. Третий по размеру океан Земли, покрывающий 20% ее территории. Площадь 76 миллионов квадратных километров. Это мир муссонов и пассатов. Мощных ветров, которые меняют направление в зависимости от времени года. Самое глубокое место находится к югу от острова Бали. Это Зондский желоб, 7729 метров вниз. Глубинные течения Индийского океана почти не изучены и до сих пор являются для ученых большой тайной. Северный ледовитый океан. Второй холодный океан Земли, который по суровости лишь немного уступает Южному. У Северного Ледовитого свои неповторимые особенности. Одна из них – белые медведи. Они живут только здесь. Каждый океан неповторим и по-своему уникален. У каждого своя богатейшая флора и фауна, свой характер и свои причуды. Такое впечатление, будто они соревнуются между собой, стараясь быть оригинальнее и удивительнее соседа. А оригинальным и удивительным оказывается весь мировой океан. Настолько оригинальным, что только здесь встречаются явления, которые на первый взгляд кажутся неестественными для планеты Земля. Вот лишь некоторые причуды океанов. Кровь лобстера голубого цвета. У осьминога прямоугольный зрачок. Сердце кита бьется только 9 раз в минуту. Дельфины спят с одним открытым глазом.
Пингвин – единственная птица, которая может плавать, но не может летать. Кроме того, это единственная птица, которая ходит стоя. Взрослый кит за 2 секунды вдыхает 2400 литров воздуха. Морская звезда может вывернуть свой желудок наизнанку. Таков мировой океан. Загадочный мир, который живет по своим законам. Важнейшая часть этого мира, его ярчайшие представители – огромное семейство акул, стоящих на вершине пищевой цепочки океанов. Пожалуй, ни об одном жителе океана не сложено столько легенд и историй, сколько об акулах. Ужас, который они наводят, во многом преувеличен. Истории, которые о них рассказывают, во многом надуманы. Но с другой стороны, многое из того, что о них говорят, вполне соответствует действительности. Укусить человека может любая акула, но убить способна не каждая. Всего в океанах насчитывается около 360 видов акул. Они разные по размеру, повадкам и агрессивности. И все они – важные звенья животного мира, без которых баланс в природе невозможен. А теперь представляем самое свирепое существо мирового океана. Красивое и ужасное, прожорливое и крайне опасное. Рыба-зверь. Ужас всех обитателей коралловых рифов. Знакомьтесь. Ярчайший образец агрессивности. Рифовая акула. Пусть вас не вводят в заблуждение ее размеры. Для нее это совсем не проблема. У этой хищницы зубы большие, треугольные, загнутые назад и с пиловидными зазубренными краями, что увеличивает их разрывающую силу и не позволяет добыче выскользнуть. Рифовая акула способна на расстоянии 500 метров учуять 1 грамм крови, а учуяв кровь, она превращается в машину для убийства. Во время охоты иногда впадает в пищевое безумие. В слепой ярости набрасывается на любой предмет, встречающийся на ее пути, будь то морское животное, человек или подводный кабель, и, не разбирая, поглощает все, что проплывает между зубов. Считается, что она способна переварить все, что проглотит, даже металлические предметы. Это возможно благодаря желудочному соку, в котором содержится соляная кислота. А соляная кислота, как известно, растворяет даже металл. Благодаря изумительно чувствительной нервной системе, рифовая акула улавливает малейшие колебания воды и чувствует добычу на расстоянии 300 метров. Эти хищницы живут и охотятся стаями. После успешной охоты часто между ними случаются жестокие стычки и бои за добычу. Поэтому раны и шрамы на их телах – это обычное явление. Встречаются рифовые акулы в тропических водах Индийского и Тихого океанов. Их рацион состоит из рифовых рыб, кальмаров, осьминогов и некоторых ракообразных, например, крабов и лангустов. Зарегистрировано несколько неспровоцированных нападений на человека. Они чаще других акул нападают на дайверов. Мощность акульих челюстей покажется еще более удивительной, если учесть, что они состоят не из костей, а из хряща. Хрящ не так прочен, но акулы решили эту проблему. Они атакуют жертву, стремительно кусая и затем отпуская добычу, а потом дожидаются ее смерти. Они аккуратные едоки и стараются не повредить свои челюсти, поэтому избегают перекусывать кости жертв. Если челюсти акулы не отличаются прочностью, то другое дело их зубы. Они идеально приспособлены для убийства. Изогнутые и острые, как бритва, зубы у акул растут и обновляются в течение всей жизни хищницы. У многих акул за неделю может вырасти полный рот новых зубов. Ежегодно фиксируется от 30 до 100 нападений акул на людей. Мир акул огромен и разнообразен. О многих из них, возможно, вы даже не слышали. Белая, гигантская, колючая, кошачья, леопардовая. Есть даже акула домовой и даже акула-нянька.
За этими мирными названиями видов порой скрывается далеко не мирный характер. Но такими создала их природа, и наверняка именно такими они нужны планете. А значит, и нам их следует принимать такими, какие они есть, понимая, что акулы не более опасны для человека, чем человек для акул, и сознавая, что у них своя важная роль на Земле. Уважаемые гости, настало время лично познакомиться с морскими хищниками и другими обитателями водной части планеты. Приглашаем вас в подводный мир. Он начинается за дверью слева от вас. Уважаемые гости, наши экскурсии начинаются с этого зала. Желающие можете остаться остальные можете проходить. Пойдем посмотрим акулу поближе. Пойдем акулу посмотрим. Бассейн лежит, как тепло, руками не тронут. Ниночка смотрит. А сюда вставать нельзя, интересно? Наверное, нет. Вот они какие, не на акулы. Только они тут маленькие какие-то. А какая рыбка? Видишь? Нет? Итак, межами бассейн Мирового океана. Объем бассейна 200 тонн, толщина стекла 7 сантиметров, температура воды внутри бассейна 24 градуса. На дне вы видите живые камни. Живые камни это мускулины и мелкие рыбы. Что-то ж такое будет свое название живых камней. Также перед вами представлены два вида акул. Это белоперые и черноперые. Белоперые акулы это те, у которых кончики плавников и хвостика белого цвета, черноперые акулы, у которых кончики плавников и хвостика черного цвета. Белоперые акулы имеют плавательный пузырь, за счет которого Вон она там. Ты видишь, нет, большую черепаху? Рыбка. Смотри, смотри, акула. Акула. Ты не боишься акулу, нет? Я не боюсь. Не боишься? Она же за стеклом, да? Она же не разобьет стекло. А если даже разобьет, то она сразу же лишится всей своей воды. Хотя какая-то часть воды нас тоже затопит. Вот мама фантазерка. Рыбка. Тебе нравится? Она проплывает прям над нами. Да. А дальше пойдем смотреть, там еще что-то интересное. Пойдем, там еще рассказывают. Пойдем посмотрим, там еще какие-то рыбки. А вот эти
Нина, смотри, как они лежат прям Да, лежат. друг к дружке близко. Да. Прям рядом с нами. Какие большие рыбки. Ну-ка. Морская черепашка по имени Наташка. А там кто? Ну-ка, Нин, пойдем посмотрим. Там в открытом бассейне кто-то. Пошли, Нин. Иди за мамой. Какой-то мутный. Тоже рыбки. Вот этих не будешь смотреть? Сейчас тебя. На потолке, Нин. Ты видишь на потолке фигуры? Пойдем дальше.
такие рыбки, да? Интересно. А тут что, Нин? О, смотри. Иди, пойдем покажи. Перед нами рыбки, которые бежат в великих африканских озерах Малави, Танганьики. Эти виды рыб называются африканские циклиды. 60 В мире миллионов лет насчитывается назад. более 1500 видов циклидов, но в нашем океанариуме представлено только 50. С одними из них мы уже познакомились в бассейне Центральной Америки. Такие серенькие рыбки с оранжевыми пятнышками, которые называются астронотусы. Те вид 400 миллионов лет вид засыпало песком. Когда уровень воды стал меньше, моллюски оказались на суше, после чего наши археологи в горах и в скалах находили этих моллюсков, вырезали, и таким образом одни из них попали к нам на стол. Посерединке вы видите рыбу в песчанике, которая жила около 30 миллионов лет назад, но многие ученые и археологи считают, что этот скелет похож на современного русского осетра. Вы можете сравнить с картинкой и экспонатом. Ниже рыбы в песчанике видите куст молодого коралла. При жизни они бывают разных цветов, но когда коралл погибает, он становится либо такого телесного оттенка, либо же серого. На этом наша экскурсия подошла к концу. Если у кого-то есть вопросы, задавайте. Если у кого-то... хотели спросить. Привет, привет, акула. Привет, привет, акула. Что это за такое? Нельзя так. Так нельзя. Нельзя. Вот они лежат, Нина. Лежат, загорают. Когда ты еще скаты увидишь? Вон он, смотри. Иди под него. Смотрела? Погладь, погладь. Ну, погладь. А то я сейчас поглажу. Оп, оп. Оп, оп. Не укусила? Нет. Давай подержи мальчика. Возьми, потом мальчика держи. Ну, держи. Смотри, как он не толкается, да? На. Я сама хочу погладить. Что ты и говоришь, давай плыви. Нет. Смотри на меня. Я мама. Ты маленькую смотрела, а тут большая. Еще раз поднять. Так погладь. Нина не может уйти от этой черепахи. Нам уже сказали, выходить надо. Пойдем, Нин. Нет. Пойдем, солнышко. На. Спасибо. Ну все, пойдем.
Я тебе пообещала, куплю черепаху, тогда отойдем от черепахи. И Нина только тогда согласилась отойти от черепахи. Пойдем. Понравились тебе, да, черепахи? Ну пойдем. До свидания. Пойдем, солнышко. Смотри, какая классная черепаха. Дай я ее запишу. Дай посмотреть. Отойди, Нин. Ой, какая черепаха у Нины. Классная.